Храп возникает тогда, когда мягкое небо закрывает проход воздуха и возникает вибрация. Я храплю по ночам. Иногда я сам это замечаю, когда просыпаюсь от храпа, но чаще жена жалуется, что я мешаю ей спать. Ну и по утрам я ясно ощущаю, что спал плохо. Храп – это не только шум, который мешает окружающим. Это вызывает проблемы со здоровьем у самого человека. Есть случаи, когда это приводит к остановке дыхания. Из-за того, что мозг получает меньше кислорода во время сна, человек чувствует себя невыспавшимся, и часто даже возникают головные боли. Когда я сам себя бужу храпом, бывает, что я долго потом не могу заснуть, и это ужасно. Я ворочаюсь с бока на бок, пытаюсь найти правильную позу. Главное, не на спине, тогда ведь храпишь еще больше. А по утрам я себя чувствую, как выжатый лимон. Состояние после такого сна называется синдромом хронической усталости. Снижается концентрация внимания. Это может приводить к различным заболеваниям и к снижению качества жизни. Когда я впервые обратился к врачу 2 года назад, он мне сказал, что поделать тут нечего, кроме как заниматься спортом и меньше есть перед сном. Я стал строго соблюдать эти правила, но они мне не помогли. Проблема очень давно существует много методов, которые малоэффективны. И последняя методика, которая предложена, это лазерная терапия. Смысл лазерной терапии в том, что мы укрепляем небную занавеску и окружающие ткани до степени легкого свободного прохождения воздуха во время сна и отсутствия, прежде всего, остановок дыхания и храпа. Когда я услышал, что здесь прекрасные специалисты, которые могут мне помочь, я сразу сюда пришел. Тем более, что тут решают мою проблему без операции и без боли. В ходе процедуры мягкое небо как бы приподнимается и создает лучшие условия для вхождения воздуха при дыхании. В результате лечения мы видим просвет между мягким небом и корнем языка. Сама процедура безболезненна, не требует никаких лекарств, никакого обезболивания. Процедура длится всего 15 минут. После процедуры вы возвращаетесь к обычному образу жизни. Никаких побочных явлений после лазерной терапии не наблюдается ни у нас, ни в мире. Ну вот, все уже позади. Вообще было не страшно. Я не чувствовал ничего, кроме легкого покалывания и приятного тепла. Надеюсь, что после этого моя жизнь изменится. Многие клиенты, и особенно их близкие, отмечают улучшение сна уже в первую ночь после процедуры. Когда вернусь домой, скажу жене, чтобы всю ночь не спала и следила за мной, не храплю ли. И еще аппликацию в телефоне проверю, которая тоже будет следить за моим сном. После процедуры вы не имеете никаких ограничений в образе жизни. Вы можете идти в кафе, на работу, заниматься спортом, на романтическое свидание, на день рождения. Наслаждайтесь жизнью.